Приветствую уважаемых подписчиков и гостей нашего канала. Перед просмотром ставьте лайк, подписывайтесь на канал и не забывайте нажимать на колокольчик. Влиятельный вор в законе Вячеслав Шестаков по прозвищу Слива обосновался в Вене и Мюнхене, откуда, как сообщает источник «Компромат», в службе государственной безопасности продолжает управлять криминальным миром Латвии. В 2010 году один из лидеров российской организованной преступности, вор в законе Вячеслав Шестаков по кличке Слива, поселился в Юрмале, получив вид на жительство в Латвии. Среди его контактов засветился гражданин России Роман Осипян, чье имя всплыло при недавнем задержании бывшего сотрудника Бюро по защите с отверстиями. В 2012 году криминального генерала Вячеслава Шестакова внесли в черный список лиц, чье пребывание в Латвии нежелательно. Что характерно, люди с криминальным прошлым официально не имеют возможности получить вид на жительство в Латвии. Как известно, от соискателя требуется справка об отсутствии судимостей. Но для осужденного за убийство Вячеслава Шестакова было сделано исключение. Вячеслав Шестаков начал карьеру вора в 1974 году, когда в 17 лет получил первый срок за хулиганство. Потом, как пишет российское издание «Коммерсант», Слива еще трижды оказывался за решеткой по разным обвинениям и к концу 1980-х стал уважаемым в воровских кругах человеком. По данным оперативников, именно Шестаков принаял непосредственное участие в создании люберецкой группировки. В 1991 году Шестакову чем-то не угодили трое торговцев-азербайджанцев, он расстрелял их и получил за это 12 лет тюрьмы особого режима. За решеткой он проявил себя идейным уголовником, отказывался работать, постоянно устраивал драки. В конце концов, воры в законе короновали Сливу, а администрация перевела его в колонию рядом с поселком Белый Яр Томской области, считающуюся одной из самых строгих в России. Как отмечает «Коммерсант», Вячеслав Шестаков всегда отличался тем, что умел обеспечить себе комфортную жизнь в колонии. Он наладил отношения с другими заключенными и с администрацией. В результате его поселили в отдельную камеру с видеотехникой и прочими бытовыми удобствами, а потом руководство колонии начало отпускать его на волю для свиданий. Время это Слива даром не терял, и его можно было заметить на сходках в Тюмени, Свердловской области и других концах страны. Потом, по представлению ИТУ, вора в законе перевели на вольное поселение. В 1996 ему вовсе разрешили поехать полечиться в Москву. Назад Слива уже не вернулся. Он прислал некую справку из медицинского учреждения о том, что болен раком мочевого пузыря, жить ему осталось считанные дни, поэтому отбывать срок больше не приедет. Примечательно, что в колонии закрыли на все это глаза. Только когда сотрудники спецслужб с удивлением для себя обнаружили Сливу в Люберцах, в отношении него возбудили дело по статье 314 «Уклонение от отбытия наказания». В 2000 году Шестаков был арестован в Чехии, его экстрадировали в Москву. Однако вскоре он опять оказался на свободе. Люберецкий суд прекратил уголовное преследование Сливы в связи с амнистией в честь 55-летия Победы в Великой Отечественной войне. Но преступный главарь не стал возвращаться в Россию. Он отлично вписался в криминальную жизнь Латвии. Настолько, что даже после выдворения предпринял попытку добиться исключения из черного списка. По сведениям источника «Компромат», в службе государственной безопасности Вячеслав Шестаков обосновался сразу в двух европейских городах – Вене и Мюнхене. После депортации Слива неоднократно бывал в Латвии. В частности, в 2018 и 2019 годах прилетал на частном самолете. В один из визитов останавливался в 69, известном казино с гостиницей. Его основной контакт в Латвии хорошо известен в криминальных кругах с лихих 90-х. На данный момент этот уже весьма немолодой деятель сожительствует с 23-летней дамой, которая ранее встречалась со Сливой, делится подробностями источник «Компромат». Преступная легенда 90-х неоднократно, по данным источника, посещал Сливу в Европе. Криминальные авторитеты координируют деятельность не только в странах Балтии, но и, к примеру, в Испании, где обосновались многие богатые жители Латвии.